Дедушка Мороз, старый проказник, в красном колпаке приносит он праздник. Что же делал он этим теплым летом? Мы расскажем вам следующим куплетом. А дедушка Мороз в речке ловил рыбу, ловил рыбу, крупную рыбу. А дедушка Мороз слики поливал лужайку, лужайку с травою. А дедушка Мороз тоже загорал и плавал, плавал как рыба. А дедушка Мороз делал подарки из балки, сверлил он в ней дырки. Летом хорошо, но зимой не хуже, падает снег и застыли лужи. Давайте-ка узнаем, что делал и что будет дедушка Мороз, когда зима прибудет. А дедушка Мороз отведает в гостях горилки и старой бутылки. А дедушка Мороз взорвет в небесах хлопушки, стрельнет как из пушки. А дедушка Мороз подарит всем детям подарки, игрушки, конфеты. А дедушка Мороз поздравит всех с Новым годом, Новым годом. Такие вот басни поведали в прозе, такие вот страсти о Деде Морозе. Ну и под конец мы всех поздравляем и в новом году всем счастья желаем.